Шарль Пьер Бодлер, французский поэт, критик, эссеист и переводчик. Основоположник декаданса и символизма, повлиявший на развитие всей последовавшей европейской поэзии. Классик французской и мировой литературы. Жизнь – это больница, где каждый пациент мечтает перебраться на другую кровать. Сердце привыкает верить тому, что привыкают говорить уста. Женщина – это приглашение к счастью. Женщина – самая тяжелая работа, та, которую мы не решаемся начать, она становится кошмаром. Бывают такие сильные соблазны, которые поневоле превращаются в добродетели. Смерть утешает, увы, и заставляет жить. Она цель жизни и единственная надежда, которая, как эликсир, нас бодрит и опьяняет, придает нам мужество идти своим путем до самого вечера нашего существования. И телом скованный, придавленный к земле, изнемогает дух, как тусклый свет во мгле. Блажен кто, отряхнув землю унылый прах, оставив мир скорбей коснеть в тумане мглистом, взмывает гордо ввысь, плывет в эфире чистом, на мощных, широко раскинутых крылах. Настоящие художники не обращают внимания на современников. Они выпендриваются перед вечностью. Природа – некий храм, где от живых колонн обрывки смутных фраз исходят временами. Как в чаще символов мы бродим в этом храме, и взглядом родственным глядит на смертных он, подобно голосам на дальнем расстоянии. В любви бесит то, что в этом преступлении не обойтись без сообщника. Величайшее искусство – быть искренним, не будучи смешным. Упорен в нас порок, раскаяние, притворно, за все старицею себе воздать спеша, опять путем греха, смеясь, скользит душа, слезами трусости омыв свой путь позорный. Любовь – это роза, каждый лепесток – иллюзия, каждый шип – реальность. Жизнь складывается из мелочей, и именно из-за мелочей она не складывается. Женщина без соперницы стареет быстрее. Бог – это единственное существо, которому для того, чтобы править, даже не нужно существовать. Танец может выявить все тайны, которые кроются в музыке. Самая тяжелая работа, та, которую мы не решаемся начать, она становится кошмаром. Допустимо ли так низко пасть, чтобы вообразить себя счастливым?
Лишь тот равен другому, кто это доказывает, и лишь тот достоин свободы, кто умеет завоевывать ее. Я не могу себе представить ни одной красоты, не связанной с несчастьем. Я не могу себе представить ни одной красоты. Я не знаю, вызовет ли десятилетнее отравление гашишем столь же глубокие разрушения, как десятилетнее употребление опиума. Я утверждаю только, что действие гашиша по отношению к данному моменту и к следующему за ним является гораздо более ужасным. Опиум – это тихий обольститель, гашиш – это необузданный демон. Работать значит работать беспрестанно. Это значит не предаваться более ни чувствам, ни мечтаниям, а быть чистой волей в непрерывном движении. Духовный голод, подавленные амбиции, порой следы мстительного холода, иногда мистика и несчастье. Я не говорю, что радость чужда красоте, но радость – один из самых вульгарных нарядов красоты, в то время как меланхолия – ее лучший спутник, и я с трудом представляю себе красоту без печали. Возлюбленная девушка – это бутылка вина, а жена – это бутылка из-под вина. Как ты ему верна, так он тебе будет верен, не изменит до конца. Если же говорить о сне, этом зловещем и своенравном хозяине наших ночей, то смелость, с какой люди раз за разом отдают себя в его власть, была бы достойна великого удивления, не будь она результатом простого неведения и непонимания опасности. В Декларации прав человека забыты два права: право противоречить себе и право уходить из жизни. В жизни каждого бывают дни сомнений и решений, когда выражение дружбы, одного взгляда, какой-нибудь записки достаточно, чтобы толкнуть вас на глупость или безумство. Странность является необходимым ингредиентом для красоты. О, как наш мир велик, при скудном свете лампы, как взором прошлого он бесконечно мал. Дух справедливости и милосердия вытекает из самой силы, какую дает она своему обладателю. У мужчины есть только два пути: либо он становится рабом женщины, либо превращается в палача, убийцу, терзающего ее тело и душу. Меня всегда удивляло, что женщинам разрешают входить в церковь. О чем они могут говорить с Богом? Допустимо ли так низко пасть, чтобы вообразить себя счастливым? Я слов пугаюсь, как огромных черных дыр. Всегда смеясь над целым миром, не улыбайся никогда. Для торговца даже честность является финансовой спекуляцией. Во всяком человеке есть одновременно два тяготения – к Богу и к сатане.
Насколько обворожительна настоящая невинность, настолько раздражает и вызывает отвращение кривляние, представляющееся наивным. Веры недостаточно, нужна благодать. Можно основать великие империи на преступлении и исполненные благородства религии на лжи. Наверное, есть своя особенная прелесть в том, чтобы быть попеременно то жертвой, то палачом. Природа – некий храм, где от живых колонн обрывки смутных фраз исходят временами. Кто не умеет наполнять свое одиночество, не способен также быть один среди людской толпы. Состояния делаются только на прекрасных чувствах. Любому прекрасному дебюту всегда что-то предшествует, и он является следствием 2 десятков других дебютов, нам неведомых. Лишь тот равен другому, кто это доказывает, и лишь тот достоин свободы, кто умеет завоевывать ее. В литературе любой страны найдутся люди, на изборожденном челе которых таинственными знаками начертано невезение. От сладостей земных мечта еще жесточе. Мечта – извечный дуб, питаемый землей. Чем выше ты растешь, тем ты страстнее хочешь достигнуть до небес с их солнцем и луной. Всякий урок прекрасного – поединок, где художник испускает вопль ужаса перед тем, как упасть побежденным. Для того, чтобы не быть страждущим рабом времени, опьяняйтесь. Опьяняйтесь непрестанно, вином, поэзией или истиной, чем угодно. Что такое любовь? Потребность выйти за пределы самого себя. Мы знаем, что будем поняты маленьким числом людей, но это нас устраивает. Человек, обожающий, обожествляющее животное. Обожать, обожествлять значит приносить себя в жертву, проституировать себя. Странность – обязательный компонент красоты. Самая великая уловка дьявола в том, чтобы заставить нас поверить, что он не существует. Что одному – могилы своды, другому – жизни светлый дар. Упорен в нас порок, раскаяние, притворно. Самая изощренная хитрость дьявола состоит в том, чтобы уверить вас, что его не существует. Вино, хвала тебе. Ты, гордость бедняков, ты превращаешь их в ликующих богов. Смерть утешает, увы, и заставляет жить.
По мере того, как человеческое существо продвигается по дороге жизни, роман, потрясавший его в юности, и волшебная сказка, восхищавшая его в детстве, сами собой увядают и меркнут. Те, кто знают меня, поймут все. Для тех же, кто не хочет или не может меня понять, я стал бы лишь бесполезно нагромождать свои объяснения. Напишите, пожалуйста, в комментарии, какая из цитат вам больше всего понравилась. Пожалуйста, не забудьте поставить лайк и подписаться на наш канал.